Давайте посмотрим, что вам стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Что-то, какая-то ситуация хитрая. Можете получить какую-то ложную информацию. Но смотрите, вы, я бы сказала, нет, здесь вы будете путем каких-то ухищрений, манипуляций добиваться результатов, и вам это удастся. Вот так вот здесь стучит, гремит. Любовь гремит к вам. Здесь гремит, смотрите, встреча, свидание с кем-то ожидается, какая-то затянувшаяся встреча, долгожданная встреча идет. Дверь откроет. События неожиданные ворвутся к вам. Здесь, знаете, как что-то, что у вас как неожиданно было кризисом, то, что вы как не ожидали, что-то случилось, и уже в это не верите, здесь ворвется в вашу жизнь. Но здесь очень сильно вы как пытаетесь сама от себя гнать неверие в будущее. А вообще нужно взять все в свои руки и действовать. Если вы хотите вернуть какого-то человека, не бойтесь действовать. Вообще здесь этот человек вам вернется совершенно неожиданно. На сердце человек. Скорее всего из этого. На сердце какой-то мужчина. Мужчина достаточно властный, мужчина характерный, но при этом к вам, в вас влюбленный. Человек, который хочет быть с вами на сегодняшний день, очень болезненно переживает какую-то с вами ситуацию разрывную, ссору, может быть. Но пытается, знаете, сам с собой договориться, урегулировать. Он вас любит, но ревнует сильно. Очень время дверь откроет на сердце, под сердцем. Перемены очень сильные хотите. Идут какие-то обновления в вашу жизнь. Ждете обновления этих самых. Ну, смотрите, под сердцем. Обновления, которые вы ждете, прикладываете усилия, не сидите на месте, добывайте различную информацию, и вы получите перемены. Даже не сомневайтесь. Нелегко дастся, но получите неожиданно что-то. И сердце успокоит любовь. Так, что здесь по конкретно сердце успокоит? Какая-то гармония в вашу жизнь придет, гармония в отношениях, в семье, в принципе гармония душевная придет. Молодой человек здесь проявится, молодой человек, который по вам, кстати, тоже скучает, молодой человек, который себе в какие-то ограничения вел, но к вам проявится. С чем проявится? Вы для него немного непонятны, его это раздражает, отсюда он может даже от вас отдаляться. С чем проявится? С намерением быть с вами на будущее дальше.